Так, всем привет. Решил я заменить стойки амортизатора, точнее сами амортизаторы, на Geely Atlas своем. Вот я ее разобрал. Здесь гайка на 18 под ключ идет. Так, вот эти гайки, они идут под 15, что тоже так. И лучше вот крутить вот таким вот ключом. Им удобнее скручивать ту дальнюю, чтобы подобраться. Стойка стабилизатора тоже на 18 идет гайка, или скрутил. А саму стойку два болта держат, по-моему, на 22, да, на 22. Так, ну пока машина новая, ничего такого супер сложного нету. Все скрутилось-то более-менее. Кстати, стойки стабилизатора, она что-то, гайка очень плохо шла. Держать приходилось. Вот. То, что я купил, значит, новые стойки фирмы Zekert. Один товарищ, так сказать, поделился в интернете. Уже поставил и доволен. У меня номера, значит, 65-67, 65-68. На 2.0 двигатель идут вот такие номера. Вот. На 2.4 на одну цифру разница, там 69, по-моему, 70 последние. Ну, я думаю, они вообще одинаковые на самом-то деле. Сейчас посмотрим, что тут за стойки. Правая и левая отличаются. Так, и что я хочу сразу объяснить, почему я их меняю, да? Но автомобили многие задаются вопросом. Когда я купил машину, я сразу почувствовал, что что-то как-то, даже на тест-драйве я почувствовал, в принципе, что как-то работает странно подвеска. На каким-то она неровностях комфортная, а на каких-то уж очень как-то постукивает. Вот. Что у нас инструкция. Гарантийный талон. Так, вот. И задался таким вопросом. Начал читать форумы. Там люди тоже, кто замечает, кто не замечает. Ну, кому-то ничто. Не с той стороны, что ли, открою я. Так. Вот такая вот стойка. Так, ну вот, поменял я эти стойки Zekert. По ощущениям, ну, по комфорту, вроде похожи с нашими оригинальными. Так, вот этих перестуков, которые меня, так сказать, раздражали, не слышно. Но они, эти стуки, не всегда, так сказать, проявляясь. Потому что постукивание вот этой подвески у меня почему-то вот выражалось именно на каких-то определенных неровностях. Не знаю, говорил я уже или нет. Типа как гребенка. И есть такие постукивания в подвеске. Это мне не нравилось и раздражать. Кто-то их не замечает, ездит, все устраивает. Кто-то замечает, обращался к дилерам. Дилеры говорят, как правило, что все нормально. Или там особенности подвески. Кому-то отвечали, на форумах я читал.
Вот. Что мне удалось вообще найти по этому поводу, по этим стукам? Что такие стуки встречаются на Тойотах. В частности, вот читал форум Toyota Camry. У них были на разных кузовах тоже проблемы со стуками передней подвески. Вот один там мастер решал, по-моему, на 40-м кузове, если я не ошибаюсь, эту проблему так, что отбойники хомутами затягивал. Вот, и, мол, стуки пропадали. Отбойники на штуке ходят и постукивают на небольшой неровностях. Я у себя так сделал. До замены стоек пробовал. Вот. Но мне это не помогло. И, в принципе, у нас на штоке этот не болтается отбойник. Поэтому я эти хомутики срезал. И сейчас вот поменял стойки. И еще на каких-то Тойотах тоже Highlander, по-моему, тоже постукивание было. И на еще каких-то Camry, не помню какой кузов. В общем, там тоже ребята все обращались к дилерам. Тоже они им отвечали, что особенности подвески. Либо никаких просто не замечали стуков, когда человек катал на машине. Но по итогу они их додолбили, что все-таки вроде как я читал тоже у одного. Тут занимался он активно этим всеми стуками, что все-таки признали они, что да, стуки есть, что это из-за стоек передних. Что якобы, если там же разные заводы изготавливают, там, например, а если японские оригинальные ставились там на заводе, то стуков нет. Если какие-то другого завода, такой же фирмы, стойки, то есть эти стуки, что хотели они как-то вроде менять по гарантии, какие-то ставить модернизированные, но чем это закончилось, я так и не понял. Меняли им, не меняли. В общем, одному тут человеку задали вопрос на форуме, ну что там, типа как, поменяли те, не поменяли стойки по гарантии. Так он сказал, я плюнул и продал Тойоту, эту Camry, через 3 года. Вот. Что касается наших вот этих стоек, которые, этот Зекерт, который я поставил. Хотел я поставить что-то посерьезнее, потому что Зекерт, сами стойки недорогие, они там порядка 3000 одна штука стоит. Вот, на форумах, что у нас пишут, что вроде как у нас подвеска похожа на Toyota RAV4 третьего поколения. Там кое-какие запчасти вообще один в один, и можно смело их покупать и ставить. Ну, вот благодаря форуму многие тут попробовали, даже не многие, а вот один точно. И сказал, что Toyota RAV4 третьего поколения, она короче, по-моему, на 2 сантиметра. Соответственно, он поставил проставки, и подвеска стала жестче. Ему это не понравилось, и он не стал ставить. Ну, почитал я в тойотовский форум, это RAV4. Некоторые там пишут, что якобы на Toyota RAV4 третьего поколения даже идут разные эти стойки по размеру. Хотя эта информация не точна, так как многие пишут, что это ерунда все, что размер одинаковый. Ну, якобы у дизельного и обычного атмосферника разные, потому что дизель тяжелее. Ну, другие на форуме пишут, нет, одинаково, что не знаю. Я данных не нашел по размерам стоек, искал, читал. Ну, вроде как даже начали писать, что от Toyota RAV4 четвертого поколения там вроде подлиннее на 2 сантиметра, но тоже я не нашел информации. В общем, хотел я поставить как бы оригинальное, чтобы дольше ходили. Ну, вот от трафика. Все-таки я ставлю не Зекерт, не оригинальный, неизвестно, сколько они будут ходить. Как правило, оригинал доходит долго, там за 100 километров. За 100 тысяч километров пробега. Так что вот у меня сейчас пробег получается 24 тысячи. Поменял я вот стойки на таком пробеге. Но сами стойки у меня нормальные. По комфорту нормально все ездилось. Не пробитые, ничего. Но вот на такой гребенке перестуки эти мне не нравились. Сейчас я их пока езжу не замечаю. Хотел я был в гараже еще тут снять замеры этой нашей стойки оригинальной. Ну и Зекерт можно, но они одинаковые. Вроде как по большому я померил, они вроде как одинаковые. Чтобы если кто будет подбирать какие-то другие стойки, Зекерта бьются по программе, что они подходят к нам. А от каких-нибудь других, может, машин подходит, то есть будет проверять, сверять размеры
Ну, тут начали все звонить, запись у меня, короче, прервалась. Померить-то я померил, забыл размеры. Кому интересно, пишите, я потом в гараже померяю, напишу шток и длину самого амортизатора этого. Да, и забыл добавить. Мы же вот снимаем это все как любители, мы же не блогеры. За это деньги я не получаю, снимаю для того, чтобы поделиться впечатлениями, опытом. Ну и другие тоже так же. Ребята, у кого есть атласы, снимают свое видео. Не надо к этому относиться так, как будто мы профессиональные режиссеры, обзорщики. Вот. А то тут снял про Шкоду Фабию. И причем у нее там косяков столько, ну, инженерных, так сказать, болячек машины. Начали писать там, ой, у тебя там пробег большой, еще что-то. Ну, такое, как если в дверях ломаются провода, которые в гофре, так я уж не знаю, забей в интернете, у каждого там третьего, четвертого это было. Ну, не знаю, как людям еще объяснить. Ну, в общем, ладно, всем пока.